Бюджетный Asus Wi-Fi 6 роутер RT AX55. Вы знаете, очень даже неплохой роутер за свои деньги на канале Технозон. И это гигабитный роутер. Так что поехали. Знаете, интересненький роутер, мы обязательно сделаем распаковку, покажем, какие интерфейсы у него есть более близко. Мне, во-первых, нравится дизайн, а во-вторых, нравятся его скоростные характеристики, потому что на свои деньги он отрабатывает на все 100%, а это по WAN 950 мегабит, по Wi-Fi там тоже лупит за 800, по LAN тоже 950. Конечно же, у вас для этого должна быть максимальная сеть в 1 гигабит, то есть мы тестируем на максимально возможной сети для этого роутера, мы на него подаем чистый 1 гигабит из тех 10, которые у нас есть. И он показал полную реализацию тех технологий, которые в нем заявлены. Да, здесь нет 160 МГц. Но зачем говорить о 160 МГц, например, в гигабитном роутере, да еще и за такую цену. Кстати, насчет того, что нам заявляется сам Asus, давайте посмотрим, что на фирменном сайте Asus. На фирменном сайте Asus нам сказано, что это 802.11ax роутер, и мы это понимаем. То, что они поддерживают сверхбыструю связь 1024 QAM, плюс есть поддержка MU-MIMO, у нас есть в этом роутере beamforming, ну здесь они дизайн показывают, дизайн, кстати, очень неплох дизайн, мне очень нравится. Плюс, что тут у нас есть такого, скорость Wi-Fi, они заявляются, что Connect 1,8 гигабит по 802.11ax, чтобы вы понимали, это суммарная теоретическая скорость всех устройств, то есть если у вас, например, будет одно устройство внутри сети считывать с NAS сервера, который подключен по LAN со скоростью 1 гигабит, то вы спокойно по Wi-Fi еще сможете получить 800 мегабит из внешнего мира. То есть 1800 мегабит это суммарная теоретическая возможная скорость всех устройств, подключенных к роутеру в текущий момент. Это в 5 ГГц 1200 мегабит и все остальное, конечно же, в 2,4. Тут они рассказывают, какая есть эффективность. Слушайте, ну это все красиво, мы больше предпочитаем сухие цифры. Давайте технические характеристики посмотрим и уже потом перейдем к тестам. Да, вот видите, они пишут 1201 мегабит это в 5 ГГц, 574 в 2,4. А вот, кстати, в 2,4 этот роутер дубасит больше 200 мегабит. Мы когда попробовали, мы не поверили своим глазам. Я был вот очень удивлен, что этот малыш долбит там нереально. Так, поддержка X-технологий. Есть у нас 4 антенны, 2 на 2 MU-MIMO, да, у нас поддержка. 128 мегабайт флеш, 256 RAM. OFDMA есть поддержка. OFDMA это технология Wi-Fi 6. Теперь RJ45 у нас 4 гигабитных порта, LED-индикаторы. Слушайте, да в принципе-то нам что здесь еще рассматривать? Поддержка Alexa. К тому же этот роутер поддерживает WPA3. Ну а если говорить о процессоре, то здесь Broadcom BCM6755. Слушайте, ну в принципе, будем сейчас уже заканчивать этот треп. Ну а рекомендованные и проверенные продавцы, у которых нет вопросов с техническим обслуживанием, конечно же, для Украины, для России, лежат в описании под видео. Пожалуйста, переходим. В принципе, цена адекватная за такой Wi-Fi 6 роутер. Ребят, ну подписываемся, нажимаем колокольчик. Не пропускаем наши дальнейшие видосы. Вот единственное, знаете, чего не понял, зачем была наклейка PlayStation 5. Ну это вы дальше увидите, в резюме поговорим. А еще я вам советую поучаствовать в розыгрыше PlayStation 5. На момент съемки этого обзора PlayStation 5, ссылка на условия в описании под видео, а мы переходим уже на обзор. Поехали. Ну что, Asus RT AX55. Ну, давайте так сразу снимем пленку, потому что будет отблики давать. Коробочки у Asus прикольные. Так, Wi-Fi A-Mesh, они поддерживают Mesh, Eye Protection, что у нас там еще? Next Gen 802.11ax Wi-Fi 6, 4 ядра 1.5, это то, что они указывают, и PlayStation 5 Support. Но это наклейка, что самое такой интересный момент, наклеечка, то есть наклеили там. А в камере она, наверное, вообще отблескивает, она такая блестящая. Слушайте, что у нас сзади нарисовано? Сзади нарисовано, ну, все то же самое, в принципе. DFS. Ух ты, поддержка DFS каналов, 4X. Знаете, что они еще здесь у нас делают, на чем акцент? Это здесь вот контент-блок, то есть есть взрослый контент и легальный контент. Вот видите, гэмблинг, ну, короче, то есть здесь есть еще такой себе родительский контроль. Ну и, конечно же, 1800 Mbps они показывают, что будет 802.11ax и 1200-802.11ac. Ну, все же, наверное, упрется в производительность самого WAN-порта. Давайте вскрывать.
Что это у нас? VIP Member. Ладно, гарантийные талоны. Это правильное дело. Тут какая-то памятка у нас. Тоже такое дело. И сам по себе, ну слушайте, давайте так. У нас в комплекте блок питания очень маленький. Это прикольно. Есть патч-код. Интересует сам по себе роутер. Давайте посмотрим. О, он тесненный такой, знаете, имеет какое-то такое теснение прикольное. Wi-Fi 6E Asus. Сзади у нас есть WAN и 4 LAN порта. В принципе, их пропускную способность мы с вами выясним. Снизу у нас есть крепление на стену, есть диффузоры охлаждения. В принципе, он неплохо сделан. Дизайн очень даже интересный. Это, по-моему, самый маленький игровой роутер, который я видел. Ну, по крайней мере, как Asus заявляет, что он игровой. Все, ребят, подключаем, настраиваем и тестируем. Переходим. Ну, здесь мы видим с вами стандартное меню, интерфейс управления этим самым Asus, но перед этим мы должны с вами, конечно же, потестировать на быстродействие сети. К тому же здесь у нас гигабитный порт, поэтому тестов не так уж и много. Я уже, конечно, тут баловался, тестировал. Сейчас мы тестируем Wi-Fi 5 ГГц, Asus 5G, как мы видим, подключен. И пошел набор скорости. 500, 600, это через спид-тест, еще обязательно 700. Блин, неплохо топит. 700, ну 700 с чем-то было в пике, 750. 660 на загрузку и приблизительно... Давай. Не подводи, не падай. Да нет, на самом деле не все так плохо. Сейчас поднимется, потому что на выгрузку все еще зависит от принимающего провайдера. Мы сейчас попробуем на разные сервера. Давайте еще один раз. То есть мы должны ряд тестов сделать для того, чтобы получить какой-то вот один единый. 700, ну давайте, 800 перешагнуло. Спид-тест, вот это неплохо. Хороший роутер, честно вам скажу. Я Asus любил всегда. И очень жаловались люди, что у меня на канале очень мало Asus, 850 перешагнули. Теперь их будет больше, мы обещаем вам. О, видите, на выгрузку как поднялось нормально. 800, давай. Ну, блин, покажи, на что ты способен. Ты все-таки Asus, ты сможешь. Обожаю Asus, серьезно. Даже вот такой вот бюджетный Wi-Fi 6 роутер. Пробуем на внешний мир, на Амстердам сейчас. О, занят. Давайте порт изменим. Поехали. Внешний мир, Амстердам, Magic iPerf 60 потоков. 729, 916, 904, 897, 841, максимально было 916, да? То есть он спокойненько держит максимальные цифры. 830 на 830 мегабит, поэтому мы подтверждаем его быстродействие в 5 гигагерцовой сети. Wi-Fi 2,4 ГГц, конечно же, пробуем. Стартуем все те же самые сервера, серию тестов, пробуем. Воу, тише, парниша, 210. Я думал, что мой Raxi E500 всех порвет, а здесь Asus пришел за деньги в 10 раз меньше, чем стоит мой Raxi E500 от Netgear. Блин, 198 мегабит на 200. Вот это Asus. Это Asus, даже бюджетный Asus. Слушайте, я вообще, честно говоря, в тихом ауте. 198 на 207. На 208. Вот это огонь, конечно. Если хотите что-то в 2,4 ГГц запускать, то Asus, по-моему, просто рвет. Давайте еще разок. Да, все те же самые. 209. Слушайте, это 2,4 ГГц. Да, это 2,4 ГГц. Вот это да. Хорошие показатели. Приятный роутер, очень приятный. 177 на, ну, сейчас еще в Magic iPerf, наверное, поменьше чуть потоков поставим тоже на внешний мир, потому что это 2,4 ГГц все-таки. Хотя на такой скорости может вытянуть. Ну давай, заканчивай уже свой тест. На 177 на 209. Поехали. 252, 212, 216, 202, 227. Вот так вот. Asus. На внешний мир дубасит как сумасшедший, 217 мегабит. Ну имеем, что имеем, 2,4 ГГц, твою ж налево. Давайте LAN RJ45 пробовать. Подключаем сеть, вот она прожужжала, меня квакнула. Давай, включайся, сеть включена. Пробуем сначала, давайте на Magic iPerf. Включим потоков 60. Смотрим.
824, он 950, чистый гигабит. 950 плюс служебный трафик. Чистый гигабит. Не дать, не взять, абсолютно чистый гигабит. При этом это вот что WAN-порт у нас чистый гигабит, что LAN-порт чистый гигабит. Здесь вообще вопросов нет. Пробуем обязательно, как работает LAN to Wi-Fi, Wi-Fi на Wi-Fi и в разных диапазонах, насколько у нас падение. Подключено Asus 5G. Пробуем сначала спид-тест. Тут со смартфона интересно тоже на разных модулях. На другого провайдера сделаем, на которого есть 10 гигабит у нас в студии. Я здесь гигабитный, ну, чтобы мы понимали максимальную производительность. Ну, на смартфоне топит он 600, 500. Для смартфона это отличные цифры. Я вам серьезно говорю. Unreal 600 мегабит. Давай, 600 перешагнуло. Класс, класс, класс. Сейчас выясним максимальную теоретическую возможность сети. Для этого будем использовать сервер Magic iPerf на смартфоне. Стартуем, посмотрим. 717, 698, 688, то есть с LAN, с LAN на Wi-Fi 5 ГГц мы получаем с вами 613 на 611. Отличный результат. Давайте еще разок, чтобы мы понимали с вами. Закрепили результат, я думаю, что он будет не ниже, даже выше будет. Давай, 670 на 669. В данном случае мы с вами должны протестировать еще дальность покрытия этого роутера Asus. Для этого мы делаем два замера. Первый, со смартфоном мы делаем замер возле роутера. Второй, это 25 метров через металлическую дверь с капитальной стеной и плюс еще одна стена. И у нас там есть первый рубеж, на котором все роутеры показывают определенный результат. Мы уже тогда понимаем, работает он нормально или нет. Если роутер показывает отличный результат, мы усложняем задачу, добавляем еще одну металлическую стену. Поэтому мы делаем базовый замер на один поток. Один поток. Здесь вы увидите другие цифры, то есть они будут ниже. То есть однопоточный режим у нас подразумевает, вот мы сейчас видим 315, 330, 208. Ну, сейчас мы средний получим результат. И пойдем 310 на 310. Еще раз для закрепления результата. И наша Аня сейчас пойдет уже тестировать. Ань, будет два прохода, то есть два прохода, потом возвращаешься сюда. До металлической двери возвращаешься сюда. Аня уходит с нашим смартфоном. Это OnePlus 9 Pro с Wi-Fi 6 модулем. Она уходит сейчас первая дверь. Вот она первая скрипнула, закрылась. Она ушла уже ко второй двери. Все, поехали тестировать. В однопоточном режиме он упал. Ну, сейчас мы среднее выведем и будем понимать, на сколько процентов он упал. Падение должно быть не более 50%. То есть это нормальная для этого покрытия роутера дальность. 180. В принципе, это нормально. То есть это говорит о хорошем покрытии 5 ГГц. То есть достаточно неплохо работает. Давайте еще раз посмотрим. 196. В принципе, нормально. Анечка, усложняем задачу за металлическую. Еще за металлическую два теста будет. Да, то есть у нас сейчас мы понимаем, что он нормально держит покрытие, падение не более чем 40%, то есть 40-50% это на хорошем удалении. Сейчас усложняется задача, вот этот тест проходит не все. Я услышал, что она зашла за дверь, посмотрим, есть ли у нас там какой-то коннект. Он держит там коннект и пропал. Все, да, сильно мы усложнили. Это неплохо, хороший показатель то есть это так и должно быть. Если бы он там держал, то это было бы понятно, что у него больше 23 dBm суммарной мощности. То есть у нас есть такой вот интерес, мы еще все уже можем прервать. И еще один попробуем, уже он не будет работать. То есть он потерял свой коннект. Это значит, что у нас до двери 23 dBm он держит. Теперь 2.4. Тестируем возле базовой точки. Ой, у нас там IP-адрес поменялся. Я тут как-то расчувствовался. Мы-то сеть поменяли. Давайте 78. Тестируем. В один поток 2.4 он выдает 87, 88, 99. Ну, сейчас мы среднее выведем в два этапа. И будем понимать. 5 ГГц очень неплохо. Очень неплохо для этого бюджета, для этого покрытия, для этого типа роутера, да, то есть нормально. Ну, порядка 90 мегабит, да, 84, 89. Давай, два теста перед металлической дверью. За металлическую не заходишь, потому что мы понимаем, что он там уже теряет свой коннект. Так, Аня выходит за первую дверь, 25 метров.
металлическая дверь, капитальная стена, еще одна стена, и получается она подходит там к металлической двери. У нас большая студия, те, кто видел, как это все устроено. Стартанули, и падение, да, вот тенденция роутеров последних поколений, то есть это то, что 2.4 работает намного хуже, чем 5 ГГц. Когда мне говорят 2.4, там все классно, это лучше, чем 5. Нет, в последних роутерах, при этом во всех, когда мы проводили батл роутеров, то мы получили с вами наглядный пример, когда 2.4 реально работает сейчас хуже, чем 5. То есть либо не хватает усилителей просто-напросто, хотя по идее ширина канала меньше, то есть 20/40 МГц должны давать большую дальность. Но нет, все зависит от количества усилителей. Они сделали, скажем так, что суммарная мощность усилителей в 5 ГГц будет лучше. То есть 23 dBm по максимуму, а 2.4 урезали к чертовой матери. Имеем, что имеем. Слушайте, давайте последние тесты Wi-Fi на Wi-Fi. Мы должны понимать, насколько он, допустим, в 5 ГГц себя поведет. Как он себя поведет? Так, подключаем его к 5 ГГц здесь. И подключено здесь 5 ГГц. Стартуем на 60 потоков Wi-Fi на Wi-Fi. 330, 370, 400 мегабит. Ребят, падение Wi-Fi на Wi-Fi 5 ГГц в среднем составляет нормальное 60%. Это нормальный ход технологии, то есть она так устроена. Здесь у него падение, ну, порядка 50%. Если мы возьмем 370, разделим на, там даже на 750 среднее и умножим на 100, то мы получим 49%. Это вкладывается в норму, то есть роутер работает так, как надо. Возвращаемся к нашему интерфейсу управления. Что мы здесь имеем? Имеем карту сети. Вообще это стандартный Asus интерфейс, очень неплохой интерфейс, мне очень нравится. Если кто знает, что такое прошивки Padman, они основаны на интерфейсах роутеров Asus. Здесь мы видим состояние системы, мы видим здесь с вами карту сети, есть 3 клиента, есть узлы AMesh, здесь мы не рассматриваем AMesh, хотя он поддерживает. Если мы нажмем состояние, мы здесь увидим состояние процессора, 4 ядра, плюс OZU сколько использовано, порты, вот допустим WAN у нас подключен 1 гигабит, и локальную информацию о портах, об IP-шниках, серийных номерах и маках ваших Wi-Fi. Есть поддержка приложения Asus Router, это революционное приложение для управления домашней сетью, но мы здесь его не рассматриваем, мы рассматриваем возможности нашего роутера. AMesh, здесь мы видим вариант подключения mesh узлов. В разделе беспроводной сети мы видим с вами, ну сейчас у нас есть в общих есть 5 ГГц, то есть если мы включим Smart Connect, он объединит две сети. Мы сейчас выбрали 5 гигагерцовую сеть, здесь вот вверху можно выбрать по SSID. У нас есть имя, есть режим беспроводной сети AX only, то есть только AX, NAC, AX микшированный и Legacy, то есть сейчас у нас на автомате. Можно оптимизировать для Xbox, по сути это будет, знаете, такая приоритизация трафика. Теперь 802 AX Wi-Fi режим. То есть можно включать, можно отключать. Можно включать гибкий диапазон Wi-Fi. Ширина канала у нас, конечно же, здесь нет 160 МГц, но за эти деньги мы и не ожидали, что они здесь будут. Каналы выбираются с 36 до 140. Есть поддержка WPA3. И больше ничего здесь в принципе нет. Есть дальше у нас во вкладках идет WPS, WDS, фильтр MAC адресов беспроводной сети. Есть у нас настройка радиус. Это для того, чтобы вы могли настроить дополнительные параметры для авторизации беспроводных клиентов через сервер радиус. И в профессиональных настройках здесь уже тонкие настройки, различные модуляции. OFDMA можно ли включать, MUM-IMO роутер поддерживает. И MUM-IMO, и beamforming, и все. Вот. То же самое вы можете делать в 2.4 диапазоне. Здесь единственное хочу отметить, что есть 20/40 режим и каналы от 1 до 13. Текущий канал 4. В разделе «Локальная сеть» вы можете задать имя хоста, задать IP-адрес. В разделе «Интернет» производится настройка, где у нас есть автоматический и статический IP, есть поддержка PPP, OE, PP2TP, PP2P и L2TP. Также у нас есть поддержка NAT, UPnP, настройка DNS WAN и настройки DHCP более тонкие. Есть поддержка Amazon Alexa, что мне, честно говоря, в нашем регионе это не очень нужная вещь. IPv6, есть VPN, плюс есть VPN клиент, то есть вы здесь можете поднять, допустим, OpenVPN, например, антизапрет, либо заборона для Украины, для России, если есть блокировки в вашей стране. Есть BrandMauer, здесь у нас есть BrandMauer, защита от DDoS атак. Есть IPv6 BrandMauer. В администрировании есть
вариант режима работы, беспроводной роутер, режим точки доступа, режим повторителя, медиабридж и узел iMesh. В системе мы с вами можем менять пароль, можем задавать часовой пояс, включать Telnet, конфигурировать удаленный доступ, обновление. У меня, кстати, обнова прилетела, как только я включил. То есть, новой прошивки сейчас нет. Буквально сегодня мы его включили, у нас она уже была. Управление настройками. Можем восстановить на заводские, сохранить настройки, восстановить. Обратная связь. Мы можем задавать вопросы напрямую в Asus. В системном журнале мы можем увидеть, что у нас там происходит с нашим роутером, да, что он делает. И диагностика, сетевые утилиты мы можем пинговать, делать traceroute, nslookup, netstat посмотреть, wake on LAN поддерживается и выставлять правила Smart Connect. Слушайте, Smart Connect это при переходе от сети к сети, кстати, вот этих настроек я не видел практически нигде, кроме некоторых роутеров. Почему? Потому что иногда люди спрашивают, на каком принципе Smart Connect выбирает, на какую сеть работать, 2,4 или 5 ГГц. Здесь вы можете отрегулировать, на какую сеть переключаться в зависимости от покрытия. Я вообще не люблю использовать Smart Connect. Я 2,4 обычно глушу, и все устройства моей сети дома работают на 5 ГГц. Чистых 2,4 ГГц устройств нет. Ребят, в принципе, показали все, что могли, потестировали. Переходим и резюмируем данный роутер. Выводы. Мы можем рекомендовать Asus. Это хорошее устройство. Это Wi-Fi 6 устройство. Бюджетное Wi-Fi 6 устройство. Несмотря на то, что нет 160 МГц, он отрабатывает на полной заявленной своей скорости по WAN, LAN и Wi-Fi. Работает очень даже неплохо. Все цифры вы видели, все тесты вы видели. Покрытие неплохое. Интерфейс управления тоже неплох. Можно поднять OpenVPN. Ребят, хороший роутер, мы рекомендуем. Ну а если нравится то, что мы делаем, ставим пальцы вверх. Если нет, пальцы вниз. Обязательно подписываемся. С вами был Bubble и RT AX55 на канале Технозоны. Пока.